Загине летальною смертю. Летальна смерть це не, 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 не mm -hmm. по власному, ну, типа, вибух, вбивство, цяність і калій. Mm -hmm. Боже, тут варіанти, значить, своз тут польот. Да. Ну, это, смотрите, они так сделают, mm -hmm. они предоставят, что он как-то... На самом деле, он, видите, у меня такое впечатление, что я, я могу предположить, что с этим двойником вообще что-то не так. Yeah. Вот с основным. Он доста достаточно больной. Возможно, они что-то длительное время скрывают. То есть он как бы по болезни на самом деле, да? Mm -hmm. Еле его держит, если он вообще концы не отдал. А картинку всем покажет, что так. Я же разумею, то есть с этим, ну, я же разумею, то есть уже важко будет приховывать, да? Да. Uh, хорошо, любезники, ставим лайк. Uh, питанечко Добропилля, Покровский район, что будет? Окупация оккупация а, Добропилля. Да. Оккупация Добропилля. Оккупация Добропилля. На сегодня я оккупации не вижу, где-то их там Ну, опасность обстрелов на сегодняшний момент. Ну, тут, тут у них все те же планы, да, там расчет на предательство, расчет вот у них, они делают, что им откроют дорогу, да, вот в таком плане. Как изначально, думаю, что их будут с цветами встречать. Тернополь. Бо ми бачили, що ми, що ми самі спостерігаємо за рухом ракет, дронів. Вони спочатку Київ область, потім летіли на захід. Mm -hmm. Це своя стратегія. Опасна слід Тернополя з воздуху. Тернополь, ПВО. Ну да, плани, смотрите, плани, дьявол падает. Дьявол это всегда опасность. Угу. мирне населення ще плюс, десятка кубков. Угу. Опасность идет. Да, да? Угу. Хмельницкая область. В планах стоит Тернополь. План, раз в планах да. стоит, и дьявол. Значит, это может не может несчастье, но все равно опасность идет. Дьявол – это всегда опасность. Хмельницкая область. Хмельницкая вопрос на на Работа ПВО. Дьявол тоже выпадает, видите? Работа ПВО. Ночь. Карта выбора. Но агрессивно. Здесь двойки. К сожалению, смотрите. Хмельницкий. Десятка мечей, повторение. Десятка мечей, но из хорошего, что здесь все-таки двойка. Что это можно избежать? Ракеты дроны показаны. Либо то, либо то. Житомир. Жектомер. Жектомер. Что Опасность какой-то диверсии. Дети, дети, фигурируют дети. Башня падает, да. Опасность идет. Видите? Mm -hmm. Опасность диверсии. Ночью днем. и ночью будьте внимательны. А ну люди испытают наши любезники Лозова, Харьковская область. Лозова, Харьковская область. Опасность для Лозову, Харьковская область. Хитрость. Есть опасность диверсии тоже, Наведение. Под вопросом, смотрите, лазуар. Здесь я при вас мешала карты, очень похожие, да? То есть опасность десятка мечей идет. Угу. Но под вопросом. То есть значит опасность есть. Угу. Еще какая-то диверсия или же это может быть наводка на что-то целенаправленно? А у ще модна леді питає: селище ще Борова, Харківської області, Ізюбський район, нас наступають, наступ, наступають з трьох сторін". Проваяна. Чи буде окупація? Окупація Борової на сьогоднішній момент. Ми так. все время Борову дивимо. Борова. окупація на сьогоднішній момент. Борова на. сьогоднішній момент. Картовий Боровом. Они могут где-то там продвинуться еще угу. по пожам, по пожам оккупации. По нет. я все-таки думаю, что нет. Они могут продвинуться. Смотрите, действительно этому, потому что тут пажи. три пожа. И если с трех сторон, то к сожалению, пажи это все-таки маленькая карта. Да. Но это все-таки наша территория, да? Они могут продвинуться и там как-то, видите, упереться во что-то. Я дуже сподіваюся, що ні. Ви ну, ж бачите, що вони на Харківщині теж просуваються, і в мене хлопці, були, ми з ними спілкувалися, то. Ну, по пожанам, що вони, вони рухаються, б'ють, і не дай Боже, щоб вони хоч кудись. Я сподіваюся, що нам вистачить за все. Давайте ось Вінниця подивимося, рідко дивимося Вінницю. Мені здається, що Вінниця більш-менш захищена, будь ласка. Десятка мечей падает. Ничего себе. Дети. Ничего себе. Опасность детям. И здесь может быть людное место. Производство. Производство. То есть опасность идет. Угу. Переміщення і Це Таке таке дивне питання, ось Ірина Богайчук питає Діма: чи правда це, що е е е е якийсь шаман в Україні, на шамані в Україні погану погоду і не врожай? Як це одна, що один шаман, таке на, на шаманить? Ну, давайте спросимо нам шаман, Дійсно, в Україні на шаманів погоду. Та ні. Іменно mm. шаман, то ні. Yeah. Я вже так... Давайте подивимося про ці бомбардувальники: 40 бомбардувальників Оце ганяє з одного литовища на інше, щоб трохи наче обмануть нашу розвідку, зрозуміло. Я думаю, що їх все одно розставлять в найближчі дні. Ну, от, до кінця травня. До кінця травня. Будет масштабный злоб обстрел Украины. Тут осталось несколько дней. На самое ближайшее время мы смотрим. На самое ближайшее время масштабный обстрел Украины. На самое ближайшее время масштабный картовый. Да? Переговоры что там 2 числа на самое ближайшее время их ограничивают ну давайте так все равно опасность идет но я не вижу я не могу сказать по трем этим картам что это масштабный обстрел да потому что их все-таки ограничивают ну стрелять они все равно будут будут да куда-то будет лететь ну, понятно, лишняя. Белая церковь, попросить, Максим. Белая <клес> церковь. Перемещение, если неспокойно. <клес> Работа ПВО, то есть сбивать. Двойки тут. Смотрите, здесь под вопросом. Белая церковь тоже аккуратно. Двойки, двойки, башня и тройка мечей. То есть, я бы сказала, опасность есть. Mm -hmm. Тут еще, знаете почему? Тут у них планы были масштабного обстрела. И до конца мая, я смотрела, ну, делала расклад на 10 дней, там шла большая опасность. Но такое впечатление, либо то, что вот нам дают помощь, да, mm -hmm. немцы там еще кто-то, причем такую помощь, да, это их немножко как-то, ну, чуть-чуть да? сдерживает, mm -hmm. ну, плюс еще ограничивает. Что-то я не знаю про эту, про эту помощь, они говорят однём, а потом говорят, что мы спростовываем эту информацию, и не знаешь, и что они уже говорят по-справжнему, понимаете? То не, вони... ну, вообще, я считаю, что вообще правильно мэр сказал, об этом вообще не надо говорить. Говорит, а говорят, говорят, Ну, говорят. вообще. Я тебе хоті, щоб давали, везли стабільну зброю, щоб ми навіть про це і не питали. В Санкт Петербурзі цієї сталася пожежа на заводі Авангард в одному з найстаріших російських підприємств виробництва мікросхем та електроніки. Давайте подивимося, це щось масштабне чи таке, знаєте, згоріла квартира, там, або згорів в е, офіс. Санкт-Петербург, завод Авангард. Ізготовитель мікросхем. Масштабний. Масштабний пожар, Ну так. Да. Башня. Это башня. Это башня. Как это плыть на работу завода? Это башня. Как это плынет? Ну, это и пожар, но это масштабно. Да, да. Как это плынет на работу завода? Высший суд пришел. Ну что, уход от работы. То есть как они работали? Уход, видите? Уход от э, того, что они делали. Угу. Хорошо Хаб, ну, в планет. Ну, Хорошо, хай, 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 хай их помониторить. А я вас пытаю, знаете, тепер на на, что теперь люди питают про Киев на ближайший час? это, еще, не одна башня, пусть ждут. А, если, чекают, если нас дивитесь, чекайте, вас скоро до вас придут. Я вас запытываю, что Киев об... чекает на, на, на ближайший час? Киев yep. на ближайшее. Самое ближайшее, что мы видим в Киеве. Самое ближайшее, что мы Я тут все не буду говорить, но э -э, опасность идет. Смотрите, производство, опять же цель производства, перемещение, передвижение, медицинские установы, опять как вариант читаем. Ну, тут прямо не явно, но есть опасность. идет и тут они смотрите они как-то сейчас но ну это они же до этого работали чтобы ну то ли обойти ПВО вот хитрость да чтобы обойти Шукает новые шляхи, да угу. я бачу по поперед, попередних опциях что они шукают новые шляхи а вот указывает карта что відстань до оккупированной территории на Сумщині до россиян и до до сум 27 километров ну это не дуже мало на самом деле дуже давайте подымем за грозы сумм вот очень не оккупация оккупация суммы ну, они покажут оккупация суммы на сегодняшний момент ну как бы идут они да хотят идти но ну, они идут по пожу видите вот уже мы смотрели на попажу, но двигается оккупация. Нет, ну я не вижу. Я не вижу оккупации. Обстрелы, да? Обстрелы, бачите, да? Угу. Лібесеньки, ставте лайк, ми рухаємося далі. І як не крути люди питають, хтось поставить ці Китай на місце? От якась така, така ситуація буде, що Китай змушений буде відійти від України і не буде впливати, тобто не буде спонсувати Росію. Що таке поставити Китай на місце? Тут показывают какой-то мощный взрыв у них еще. Еще не один. Это может быть землетрясение, это может быть извержение вулкана. В то же время это может быть то же самое, что произошло с этим заводом. Ну, то есть, пылать что-то. Mm. Когда очень негативно будет сказываться на всем. Ну, а если земли... Вот природное... какая-то природная катаклизма очень как-то губительно совсем скажется на Китае. Так, да, звісно, я не крутиться, це... ми хотіли би, бо позиція Китаю непонятна і на фінал така трошки смішинка. Шо, шо його коментуючи слова Мерца про зняття заборони на дозвілок Києва використовувати далі бійну зброю проти Росії? Сказав, що Росії є що знімати у відповідь. Коротше, мені цікаво, да? я вас питаю, чи дійсно полетить? Зброя Європейського Союзу, Канада на далекобійна, на Росію. в нар на час. Іностранна зброя з України полетить на Россию. Любая иностранная зброя. Да. полетить з України на територію Росії. Полетит. Mm. Полетит. Дайте, що ви... Полетит, да? Полетит. И далеко полетит. Ну, план, видите, башня. План, башня. Полетит. Россия рушится, Россия плачет, Россия горит. Вот такая моя будня. Так, поняла, Дя... Но это правда. Они сами изначально подписали себе приговор на плавную Украину. Я теж так думаю. Так, любесеньки, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на канал пані Лени. На мій канал обов'язково, на мій інстаграм. Підтримуйте нас, любіть, цінуйте і коментуйте всі наші ефіри. Дякую, пані Лено. До зустрічі. Бережіть себе, бережіть як і любите. Пока. До побачення.